меня грешника. Господи, прости меня грешные. Прости мои все грехи. Я каюсь перед тобой и хочу быть твоим детем. Аминь. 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 Господи, прости меня мои грехи. Я грешный. Я хочу быть Твоим детем, А ты моим батьком. Аминь. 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 Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешную. Каюсь, Господи, грешная Я. Слава Тебе, Боже, на слава. Во имя Отца и Сына, и Святого Духа. Аминь. А, Господи. А, аминь. Господи Иисусе, я признаю Тебя, что Ты мне, Господи. А. Да, поможи мне, Господи, встать на крылья и покаяться. Господи, я хочу принять вот такие члены, которые я имел в своем имени. Господи, имя Он хочет показать. Господи, я, показать. я, я хочу принять. Иисус Христос, мы благодарим Тебя за действие Духа Святого. Мы сегодня стоим вместе с народом Твоим, и просим за этих людей, которые приближаются к Тебе, Господи, и не признают в своих грехах. Знают, что грешные их души, Господи, и не просят сегодня от Тебя прощения, помилования. Прости их, Господь. Восстанови их, Господи, чтобы они были с Твоим народом, Господи. Пошли им возражения от Слова Твоего, Господи, чтобы они могли заключить завет и быть истинными учениками. И когда придут гонения или испытания, Господи, чтобы никто не разбежался, но были в церкви Твоей. Благослови всех остальных друзей, кто еще не сделал этот шаг. Есть время сегодня думать об этом, молиться и каяться. Пусть имя Твое будет прославлено, Бог наш. Аминь.